После матча в пресс-конференции, первого матча за бронзу в представники будівельника Будивельника, Артем Гуцький, Артем, твои несколько слов в сцене Хочу поздравить команду, болельщиков наших, с нашей победой. Настраиваться можно на завтрашнюю игру. больше нечего сказать, потому что 1-0. Все, все еще впереди. Дякую вам Сразу скажу, что я благодарен ребятам за самоотдачу, за, за победу. Что легких у нас игр в последнее время вообще никогда не были легкие. Не стоит останавливаться. Есть впереди еще, еще игры, тем более завтра два дня подряд. Очень легко играть. Можно и три дня подряд. Я хочу поздравить болельщиков, которые болели за нас. И хочу поблагодарить команду соперника.